Європа Плюс. Плюс. друзі, привіт! Це Радіоверсія Європи Плюс. І сьогодні ми в прямому ефірі на радіостанції, також на нашому каналі Ютуб, ви зможете побачити цікаве інтерв'ю з Кирилом Куніцьким. Це власне компанія, бізнес-конструктор. Я впевнений, що ви чули, ви знали. Якщо ні просто загугліть і зрозумійте, наскільки це масштабна українська, а вже й казахська. Вже виходимо за межі. Да, хочу вас представити. Куніцький, привіт, друже. привіт. Ти можеш спілкуватися російською, але в нас з квоти, тому ми маємо спілкуватися українською. Слухай, ну твоя компанія, вона, судячи з історії, судячи з каналу YouTube, просто вона зростає дуже швидко. Скажи, будь ласка, хтось в Україні е, скулить про те, що тут дуже важко будувати бізнес. Ти е, допомагаєш будувати компаніям е, бізнес і власне сам зростаєш дуже швидко. Так важко, чи потрібно просто знати інструменти і потрібно ходити на твої е, практикуми? В кожному періоді часу я зустрічаю бізнесменів, які одновременно в один той же момент що займатися важко. І тих, принципе, при этом спокойно себе работает и растет. И сейчас я могу сказать, что в нынешних условиях я знаю сотни компаний, которые, несмотря ни на какие кризисные явления, они активно очень растут, развиваются, они выходят на, на новый уровень, развивают команды. Поэтому в принципе, я, я считаю, что сейчас достаточно активная бизнес-среда. Есть один очень хороший косвенный показатель этого, это то, насколько сложно сейчас подбирать сотрудников. Uh -huh. То есть, грубо говоря, первый признак кризиса это безработица. Люди начинают сокращаться, компании начинают сокращаться, увольнять людей uh -huh. Uh -huh. и становится сложнее набирать людей. А сейчас же очень сложно найти сильных, хороших, сильных сотрудников. Да, на рынке есть люди, но э, это вот просто зайди на любой сайт работы и посмотри, насколько все кишит вакансиями. Поэтому бизнес-среда активно бурлит. и Ну і ми собственно один із бурлячих ігроков в цій бізнес рівень дуже круто. Це надихає саме такі компанії і такі приклади вони дають відповідь про те, що будувати в Україні бізнес, можливо. Скажи, що робити там власникам бізнесу чи можливо людям, які тільки починають, як мотивувати себе і з чого правильно починати? Тому що в будь-якому бізнесі перше, мабуть, потрібен фундамент знань який. без них неможливо. Потрібно далі зрозуміти мету. И далее, нужен какой-то какой тренер, можно так сказать, как компания бизнес-конструктор, который будет поддерживать э, рост компании. Ну, во-первых, я скажу так, что не каждому человеку нужно идти в бизнес, мое глубокое убеждение. В последнее время возник такой достаточно пагубный тренд, да. как я считаю, uh -huh. да, что uh -huh. модно заниматься бизнесом. Если ты там, не бизнесмен, не предприниматель, ты то ты какой-то ущербный, ты ну, условно вот, там, в, в обществе такое может витать ощущение. Да? И все массовые, стремятся, считают верхом своей карьеры, это там собственный бизнес. Я считаю, что у нас сейчас уже даже слишком много предпринимателей, которые ломятся и начинают заниматься этим, делать какие-то попытки. А кого у нас мало в стране? У нас мало хороших маркетологов, у нас мало хороших финансистов, у нас мало хороших производственных, у нас мало хороших ну, специалистов, способных круто закрывать свою зону ответственности, вырасти в этой зоне, стать руководителем, возглавить отдел, да, и быть там лидером мнения. Поэтому я бы говорил о том, что в первую очередь человеку нужно определиться, да, в чем твоя, твои сильные стороны, то есть что, что, где твои сильные стороны, что у тебя хорошо получается, что ты uh -huh. любишь делать. И если ты да, действительно видишь, что предпринимательство это твое, это твое то есть это предпринимательское шило, оно, как говорится, присутствует, да, и есть желание не сидеть на месте, а что-то создавать, рвать шаблоны и при этом будучи готовым постоянно находиться в таком, ну, честно говоря, стрессе, да, стрессе от того, что ты находишься в состоянии нестабильности, неуверенности, что будет завтра, тогда окей, это, это первый шаг. Далее всегда, если я хочу стать профессионалом в любой сфере, профессиональным врачом, профессиональным маркетологом, либо профессиональным предпринимателем, бизнесменом мне нужно погрузиться в среду себе подобных, да? себе подобных, то есть нужно вращаться с людьми, которые уже в этой теме, потому что э, если я пытаюсь в вакууме, там не знаю, стать не перенимание ни опыта, не ни, э, пользуясь ничьими рекомендациями, в вакууме находиться и пытаться развиваться, это будет намного медленнее, будет много ошибок. Mm -hmm. вот. И, конечно же, знания, я считаю, действительно сейчас очень важно, и это очень хорошо, что сейчас и не говорят даже не только о нашей компании. В принципе, это очень хорошо, что есть тренд к возникновению большого количества обучения бизнесу. Потому что собственник бизнес это такая же профессия, как врач, юрист. Э, там не знаю, адвокат, э, uh -huh. механик и, и прочее. И почему на все профессии э, люди должны учиться? Да, так, мы представим себе там кардиохирурга, который пришел делать операцию, при этом там, прочитал книжку и, по, по кардиохирургии uh -huh. и не проходил uh -huh. никакое обучение да, обучение, Какая-то будет операция или автомеханик? Да. Почему uh -huh. в, этих, в этих должностях мы э, учимся для того, чтобы перейти к практике, а в бизнес люди ныряют, э, не имея этой практики. И при этом ныряют и что? они делают, они берут на себя ответственность за кого? за людей, которых они берут на работу. Да, они берут ответственность за клиентов, да, у которых они берут деньги. И хорошо, если они для них решают там какую-то второстепенную массажем делать, да хоть, не, не массажем, можно образно говоря навредить. А если они занимают, а если он открыл медицинскую клинику, а если он открыл там не знаю ресторан, да, и у него не отстроены процессы, и завтра и завтра банально он просто ну, может поплатиться и своей карьерой и репутацией за то, за то, что он просто по неграмотности надел большое количество ошибок. Ну не говоря уже о том что типичный предприниматель, не имеющий э, э, компетенции на входе, проходит очень большое грабельное поле. То есть это вот по граблям, по граблям, то есть из точки А в точку Б, иду не по прямой, а иду такими зигзагами, что путь очень сильно удлиняется. Вот моя задача, задача моей команды сокращать этот путь. То есть мы как бы, являемся, мы такой своего рода машина времени, позволяющая ускорять, ускорять процесс развития компании. А, скажи, будь ласка, если мы говорим э, про бизнесменов и говорим э, про людей, которые могут зарабатывать деньги в Украине, Створюючи свою, обравши свою професію. А одним з таким критеріям йти в бізнес або йти працювати співробітником в якусь компанію, це перше, мабуть, чи є це шило в сідницях, да? друге, чи ну, який апетит, власне. І ось хотілося б запитати, тому що Ця статистика, я впевнений, що в компанії бізнес конструктор ви знаєте, скільки зароблять в середньому може заробляти професіонал у Києві там, в Україні, скільки може заробляти підприємець. Ми розуміємо, що є різні там рівні, але все ж таки в середньому, скільки можна зараз заробляти в Україні, якщо ти працюєш в звичайній компанії, там ну в класні, і скільки можна заробляти, якщо ти. бизнесмен. Ну смотри, я вижу… На ориентироваться в Украине? Да, я вижу достаточно большое количество компаний и разброс очень большой. То есть, например, если ты меня возьмешь, ну, если возьмем, например, какую-то, ну, типичную, понятную всем позицию, там, менеджер по продажам, да, то абсолютно реально, я, то есть я, видя разные компании, вижу, что менеджер, который занимается, хороший продажник, хороший переговорщик, да, он может зарабатывать э, э, в одних компаниях, там, условно, там, в среднем тысяч долларов да? а в других это, эта цифра может дорастать до 3 4 5 да и за счет того что просто человек работает чуть в другом рынке он, он более крутой, крутой переговорщик он продает он продает действительно дорогие дорогие масштабные продукты опять-таки это тоже навык нахождения до да, того места где mm -hmm. где ты сможешь реализоваться и профессионально и материально но для этого нужно быть лучшим на рынке то есть вот я, сейчас сложно ли сейчас найти хорошую работу для Среднего обывателя, который э, является вот таким посредственным сотрудником, да, сложно. Для профессионала, сильного профессионала, который является лучшим на рынке. На самом деле это просто вопрос перебора, да, выбора, то есть потратить немножко времени, перебрать вакансии. Поэтому эм, можно ли выходить, будучи э, наемным сотрудником, на зарплату, на, на доходы более высокие, чем среднестатистически маленький предприниматель-ларечник, который там mm -hmm. щит, говорит, у меня свой бизнес, а при этом там, не спит ночами, еле-еле сводит концы с концами? Конечно, да, можно, я вижу таких много людей. То есть, значит, биз... если в бизнесе потенциал зарабатывать больше, да, конечно, то есть, в бизнесе мультипликатор больше. Но каждый вытягивает, есть, по статистике mm -hmm. мировой даже 95 процентов компаний закрываются в первые пять лет существования. То есть я я об этом, а э, при этом, э, ну это это больше вопрос даже про личное счастье, личную гармонию. Я вижу много несчастливых бизнесменов, бизнесменов, которые пришли в бизнес и они мучаются от того, что они пришли в бизнес. Он может даже зарабатывать, но знаешь, знаешь как бы успешный человек не равно не равно счастливый человек. Я, mm -hmm. я скажу так, вот бывают люди, человек, который успешен, он э, ввязался в какой-то бизнес, он зарабатывает какие-то деньги, можно ли его назвать полноценно счастливым? Нет. Поэтому это такой глубокий экзистенциальный вопрос, да, как говорится. Но это точно, что будучи рядовым сотрудником или топом компании, можно в нашей стране точно можно выходить на очень хорошие показатели. Я вижу этих компаний десятки, вот даже среди наших клиентов. При тем, как мы сделали на волочку паузу, хотел в тебе запитати, сколько все-таки можно и в Украине, если ты бизнесмен, вот такая мотивация, чего можно зарублять, там 5 миллионов долларов. Ну, масса. ты знаешь таких... Конечно, этих примеров их масса. Посчитай, смотри. Масса, Серьезно? Смотри, я тебе покажу, я тебе дам любой костный показатель. Берешь любую компанию. Вот как посчитать любую компанию? Берешь любую компанию, да? И смотришь на ее штат, сколько в ней сотрудников. Соответственно, если в компании работает 500 тысяч сотрудников, то есть, ну, допустим, тысяча, да, таких компаний очень много в Украине, тысяча людей. Соответственно, тысяча сотрудников берем даже нажимаем на среднюю заработную плату 300 долларов, пускай, да, если в долларовом 300 долларов. То есть вот уже 300 тысяч долларов это там фонда платы труда этой компании, да. Соответственно, учитывая, что фонды, то есть, ну, отсюда можно уже считать и оборот. То есть это, это, говорит, если там у компании фонда платы труда 300 тысяч долларов, это значит, что у нее в месяц, да, то это говорит о том, что у нее ее оборот, он уже скорее всего прыгает там, ну, с учетом там, что есть там маржинальность, себестоимость, там все, все прочие расходы, скорее всего, прыгает за, за миллион в месяц, да. Ну, а дальше, там, грубо говоря, нас смотреть на рентабельность да если там условно компания у компании оборот прыгает за миллион в месяц а там у нее она работает допустим с рентабельностью там 10 процентов вот 100 тысяч долларов чистой прибыли он будет доставать не 5 процентов будет 50 тысяч долларов чистой прибыли доставать то есть, косвенный показатель это штат да это не значит конечно же что если компания большой штат значит там она зарабатывает есть огромное количество неэффективных компаний которые mm -hmm. раздувают штат поэтому мы всегда когда работаем с клиентами мы считаем производительность труда это одна из ключевых метрик то есть это мне важно чтобы каждый сотрудник в компании нашего клиента, он был на своем месте, и не, чтобы не было раздутия, потому что особенно, когда в компании большой штат, у меня, у меня много кейсов, когда к нам приходит клиент, в компании 750 человек, мы после реструктуризации человек может спокойно сократить почти сотню людей, и результат не, не меняется, просто повышение эффективности организационных структуры Но то, что будучи бизнесменом, можно выходить на более значимые суммы, конечно, да, то есть это это, это статистика большая, но, не, но далеко не каждому, потому что тут же вопрос вот уже вот этого Mm -hmm. Іметь железні яйця, щоб пройти всі ці, ці пригради. Бізнес-конструктор у нас у прямому ефірі на нашому каналі YouTube. Ми зробимо невеличку паузу і повернемося у прямий ефір. Друзі, ми повертаємося в прямий ефір, і це відео інтерв'ю також можна подивитися на нашому каналі YouTube на Радіостанції Європа Плюс. У нас у гостях Кирил Куніцький, він власник компанії, бізнес-конструктор. І хочеться ось, ось власним прикладом, щоб ти розповів, як ви масштабуєтесь. Ми почали з цього, але хочеться сказати, у вас є клуб Холдерс, у вас є яхтівники. в стики направленные разных, такие классные движ бизнесменов. Yeah. <laughs> Расскажи, пожалуйста, yeah. в целом про те, как вы масштабируетесь? Ну no, у нас за э, нам уже 6 лет как компания э, всего и... 6 років. Да, ну, це набагато, ну принципи, относительно да, для для такого уровня. Да, соответственно, при этом у нас сейчас десятки тысяч клиентов, то есть каждый месяц на нашим становятся становится вот суммарно там, наверное, более тысячи предпринимателей, бизнесменов, топ менеджеров. Это компании абсолютно разного масштаба, от маленьких стартапов до владельцев таких компаний, как Планета Кино, как Агромат, как Мегаго и достаточно многие узнаваемые бренды. То есть, в принципе, лично я там как собственной компании я работаю с более более масштабным бизнесом, то есть с такими компаниями, как MTI, как ПриватБанк, то есть полностью с топ-менеджментом компании. Поэтому большая очень тусовка большой поток клиентов. Соответственно, у нас есть главный продукт, при помощи которого мы работаем с компаниями. Это, мы долго над ним работали, это фактически уникальная в своем роде программа, потому что эм, я на старте бизнес-конструктора, изучая рынок, я понял, что э, рынок э, бизнес-образования и консалтинга требует серьезных изменений, потому что типичное бизнес-образование, это программа MBA, на которую люди идут и получат, учатся, хорошо учатся, фундаментально учатся, долго учатся, дорого учатся, да? mm -hmm. получают вот такую, вот такую массу огромную массу знаний которые они даже там как-то там отрабатывают на каких-то теоретизированных кейсах то есть мало прикладного характера по отношению к своему бизнесу выходят Понятно, из этих знаний в голове оседает от да, силы 20, там, хорошо, если не 10%, да? диплом получил, но э, что меняется в бизнесе, крайне мало. То есть я вот общаюсь с большим количеством э, выпускников программы MBA, и я задаю вопрос, что ты получил из программы? И часто слышу такие фразы, ты знаешь, крутой нетворкинг, блин, люди такие вообще, или крутая... А там, да, мотан, крутая мотан. да, Крутая, крутое движение, я говорю, а в бизнесе, что внедрилось в того, что услышал? Говорит, да, ты знаешь, много из этого как-то, оно не под мой бизнес, еще что-то, где-то не подошло. И это первая проблема, да, там, когда мы говорим о Консалтинги. Консалтинг часто, когда люди обращаются в консалтинговую компанию, вот многие консалтинговые компании занимаются по факту то, то, что мы называем продажей документов. То есть ты пришел, сказал, у меня проблема, мне нужно там, не знаю, у меня там не работает компания эффективно. Хорошо, давай мы тебе разработаем структуру, бизнес-процессор, отдел продаж. Он говорит, прикольно, давайте. Ребята разрабатывают, там, консультанты разрабатывают документы, приносят папочку красивую, говорят, так, все, с вас 10 тысяч евро, вот, вот ваша система, внедряйте, да. То есть нету внедрения. Поэтому мы осознали, что рынку нужен абсолютно новый продукт, и мы создали э, э, набор продуктов, даже не один, а набор, но ключевой из них называется ⁇ Собственник бизнеса 2.0 ⁇ вот даже тут нам выложили вот собственно можно посмотреть да вот, ну, есть э, эта информация в интернете в принципе это три э, месяца три месяца на котором куда когда одновременно группа из бизнесменов 100 бизнесменов заходит на на учебный поток и три месяца я и моя команда мы работаем с э, э, владельцами э, этих компаний обучая их дозировано очень дозировано очень прикладным инструментом и одновременно они тут же внедряют инструменты своей компании с нашей помощью то есть mm -hmm. это э, обучение с проведением за руку через данный процесс вот эффект очень сильный то есть я скажу уже уже более 2000 выпускников данной программы вот как, как, уровень разный то есть у нас там сейчас на последних потоках у нас обучались там лера бородина там Омай лучший бар там ну, там известный проект обучался на, на ближайший поток у меня идут там дима стрижов это шериф компании идет mm -hmm. Алена будкова кураж базар или да, э, Ирина Горова, это в Мозги Групп да и там и, и многие да то есть угу. идет там Дима Борисов идет на ну, ресторатор наш известный и, то есть такого на там, ведь там, ведь да это, да и как точно да бачил интервью круто. да соответственно со, соответственно и э, э, приходят люди и вот и ну при, при, при этом приходят в том числе и бизнесмены более более э, как бы такого рядового э, ранга назовем и мы вме, и, и при этом мы вместе с ними прорабатываем бизнес. Вот это вот самое крутое. Дальше мы учим их команды. Вот это очень важное наше наше отличие. То есть знаешь, если вокруг сейчас много каких-то бизнес-курсов, где там приходим, мы тебя научим. Но первым научим с малой, с малой долей внедрения. Мы про внедрение, плюс про внедрение не только интернет-маркетинг или не только там, не знаю, отдела продаж, а про комплекс вплоть до управленческого учета, вплоть до систем э, финал, управления финансами, вплоть до отстройки э, систем контролинга безопасности компании. И дальше к нам идут топы. То есть у нас э, э, целый ряд продуктов, вот при, при помощи которых мы, собственно, то есть, условно у нас и эм... Вот так, чтобы было видно, то есть у нас там финансовые директора, директора по продажам, исполнительные директора, там, HR директора, и, и, и топы и топ любого ранга, то есть их э, мы учим всю команду в единой системе координат, что очень важно, то есть вся команда складывается как пазл, и после этого все говорят на одном языке и могут уже внедрять это, ну они уже внедряют в процессе обучения. Mm -hmm. Вот, собственно, как мы это делаем. Mm -hmm. то, скажи, что можно сказать, что <coughs> цей продукт, он э, с твоей позиции, а не с MBA? Mm -hmm. э, э, ты знаешь, это другой продукт, я не буду говорить, я, я, я не люблю я это например. я я считаю, что, знаешь, как бы, если любой продукт существует длительный период времени на на рынке, да, то есть вот он он существует и он люди продолжают им пользоваться, да, значит это не значит, что он плохой, иначе бы просто люди бы отказывали, были бы негативные отзывы. Раз MBA программы существуют так долго, продолжают существовать, они востребованы, они имеют ценность, но это просто другая категория продукта. Это знаешь, как вот грубо говоря. Например, телефон востребованное устройство, востребованное, да там классические там которые там мы когда-то там все все пользовались, да востребованное, это востребованное устройство и в какой-то момент времени появился смартфон. Смартфон. Смартфон mm -hmm. это тоже телефон, но с апгрейдом, да? то есть, mm -hmm. который дает тебе больше свободы, больше функционала, больше каких-то штук. Вот, и, это может... iPhone, Можно сказать, что это iPhone. Ну, мы стремимся, по крайней мере. Я, то есть, я это mm -hmm. позиционирую там, вот, в рамках нашей наших стратегии. говорю, да, нам нужно стать айфоном на рынке бизнес-образования и консалтинга, потому что мы совмещаем эти вещи. Это не, это не только обучение и это не только консалтинг. Это комплекс. Зараз mm -hmm. uh, вы активно проводите саммиты. Uh, вы сегментуете рынок и даете им такие дуже uh -huh. uh -huh. uh -huh. Точечні знання. Скажи, будь ласка, зараз буде ресторани, саміт вже був ну, 6-6. Скажіть, будь ласка, що це за, за цікава стратегія? А, ми, ми, і для кого вона виходить? Да, поскольку ми працюємо з, з большим количеством аудиторій, тобто і собственники, і топ-менеджеры з абсолютно різних сфер, ми бачимо, що у нас вже зараз сформировалися, якби как бы, сказати, кластери внутри нашої клієнтської бази. по направлениям, по отраслям. Соответственно, мы видим, что у нас много рестораторов среди клиентов, мы видим, что у нас много строителей, у нас много медиков, у нас ну, владельцев медицинского бизнеса, много там, компаний, занимающихся бьюти-индустрией и так далее. И, соответственно, мы понимаем, что у них есть запрос на получение более глубокой экспертизы именно применительно к, них, к их нише. И очень важно к обмену опытом, потому что всегда есть там, в любой сфере есть 10%, 10 там, тех таких новаторов, трендсеттеров, которые двигают рынок вперед, там генерируют основные там самые крутые инновации, а остальные за ними где-то могут повторять, смотреть. И нужно создавать площадки, где они обмениваются опытом. Собственно, вот эти саммиты, это и есть такие площадки. Круто. То есть мы приглашаем приглашаем лучших э, практиков. І за із отраслі і організовуємо івентом на бану бельшити. В ти було наш квенту, знаєш, ти, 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 ти дежав даже... ведучими да, ресторанного так, і так. хочу запросити усіх. Це буде, я певне дуже цікаво, враховуючи усі саміти, на яких я був. Це було реально цікаво, навіть а, для людей, які не мають відношення до цього. Просто це дуже корисно. Отже, 10 числа цього місяця ви, може, mm -hmm. У вас є шанс потрапити на ресторанний саміт, якщо ви плануєте побудувати бізнес, або у вас вже є бізнес. Там. классные спикеры, там Дима Борисов, Николай Тищенко, там еще целый ряд экспертов. Очень... Сок. Да, ну реально, то есть это второй ресторанный саммит, который мы делаем. По первому нам дали, нам дали обратную связь, потом участники, что это э... Ну, точно, що одно если топових, єсмієтопове міроп'яття в данной отрасли. І так по кожній сфері. такой как бы, вау-ефект в этой сфері. Ну, ті, хто були, ті, хто були, ви знаєте, ми проводимо вже много нових мероприятий. Слідкуйте за анонсами у компанії бізнес-конструктор. Дуже багато заходів, які допомагають бізнесу зростати і дуже швидко зростати. Питфинал нашего интервью я хотел бы знать в тебя, кем был Кирилл Куницкий, когда он был в школе, в институте? Кто а, это занимался, занимался бизнесом, организовал... Серьезно? В третьем или четвертом классе организовал автомойку. автомойку. 20 человек работало в структуре. На, на авторынке Перова, где, где я жил, собрал одноклассников и запустили бизнес. Реально 20, -20 человек с брендингом, автомойка, моя машина с, отдел, с отделом продаж, с, э, структурой, да, тогда да. пока милиция не разогнала, был очень успешный. Скажи, день. Будь ласка, ну чем можно сказать, что бизнесмены, вы нароживаете, это якось. Увязано, знаете, с природой, людей. Да? Я, ты знаешь, я скажу так, у каждый приходит по-своему. -по это, знаешь, это, это да, это не нельзя здесь нельзя назвать какой то что вот генетическая предрасположенность. Я, честно говоря, знаю. Вот у меня даже обучаются некоторые собственники бизнеса, которые вот он успешный, он классный, то есть то он за ним стоит реально крутая компания. Но ты смотришь на него и ты даже удивляешься, как ты, ты, ты получилось, парень. Но вот, вот у него получилось, да. Здесь самое главное, это просто не, не вестись за модой, то есть, а относиться, грубо говоря, вот если я беру, вот, как пример себе, да, говорю, что вот у меня там, есть выбор, и я могу быть собственником бизнеса, могу быть финансовым директором, директором по продажам, исполнительным директором, hr uh -huh. и вот мне нужно смотреть на них как на равных, не, не надо выделять, говорить, вот это круто, а это все второстепенно, нет, мне нужно смотреть равномерно, да, uh -huh. и, и, и взвесить, потому что и там, и там есть свои плюсы, вот это как бы основная, основная задача. Дякую тобі за інтерв'ю. Друзі, а також на канал бізнес-конструктора в Ютубі, тому що там дуже цікаві інтерв'ю. На Кірило Куніцького в інстаграм. Дякую тобі, що ти взяв на себе таку серйозну відповідальність підіймати фінансові показники нашої країни. Тому що, власне, такі люди вони підтримують життєдіяльність нашої країни. Дякую тобі. Це було Кіріл Коніцький власне компанії бізнес-конструктор.